очень вкусно. Ну что, друзья, в Оренбурге наконец-то прекрасная погода, поэтому скоро вы куда поедете? Правильно, на шашлыки. И для этого я вам сделаю прекрасный коктейль на основе меда облепихи. Первым делом мы набираем лед. Какое главное правило ко льду? Чем больше льда, тем меньше он тает, и ваш напиток не обводнится. Поэтому не жалейте льда. Также мы охлаждаем наш бокал. У меня такой вот красивый. Дальше мы взяли основу слон, это гранат розмарин. Взяли прекрасную настоечку из вишни. Выкидываем лед, переливаем в наш бокал. И сверху топом до конца степи ветер облепих. Еще раз перемешали все.